Здравствуйте, мои любимые, замечательные подписчики, гости канала Таро Гадание Инфо. Доброго всем времени суток. Спасибо вам огромное за то, что вы со мной, за поддержку канала, за лайки, за ваши подписки. Огромная благодарность за ваши комментарии, веселые, печальные, поучительные. Благодарю вас. Тема сегодняшнего расклада. Кто в окружении твоем под маской друга? Быть может, это лучшая подруга? Сегодня мы постараемся узнать, если у вас есть изначально уже какие-то подозрения по поводу проявлений вашей подруги, мотивов поведения ее, может быть, не знаю, какие-то у вас там звоночки тревожные, да, вот что-то какие-то зародились подозрения по поводу вашей подруги, какой-либо, да, то сегодня есть у вас возможность удостовериться, на самом деле обоснованы ли ваши подозрения какие-то или нет. Для начала делаю опять-таки сигнификацию вашей этой подруги. Если вы ее узнаете, очень похожа на нее, значит смотрим расклад до конца. Итак, какая она ваша подруга? Вы о ней, пожалуйста, подумайте. Назовите ее имя. Подумайте о ней. Какая она? Ух ты, и сразу начинается. Сразу идет у нас черная кошечка, да, это связано тоже с какими-то тайнами. У кого-то сейчас буду докладывать сейчас, это может быть какая-то темная полоса в жизни. Так, какая она ваша подруга? Интересные карты такие. Так, смотрите, карта звезда. Сама по себе очень яркая, интеллект выше среднего, талантливая, харизматичная. У кого-то может сразу проигрываться, знаете, корона на голове, цену себе знает, но очень часто это обманчивое такое впечатление. Это как защитная реакция часто проигрывается. На самом деле карта у меня друзья вышла. Интересно, и тут зависимость какая-то, зависимость, рядом карта. Мне так вроде как... Я даже не могу ничего плохого сказать. Сейчас буду докладывать. И тут карта очень часто на вас выходит. Тут энергетика ваша очень похожа. Может быть, понятно, друзья иногда очень похожи, но не всегда подруги. Тут какая-то зависимость. То ли у человека, у этой подруги зависимость, то ли зависимость от подруг, то тоже такое может проиграться. От мнения подруги. Что они хотят мне сказать? Сейчас хочу узнать. Тут ее видят карты муза, яркая, харизматичная. Женщина, которая может увлечь, наполнена энергией. Но в данный момент почему-то какое-то у нее это состояние не особо... Она то ли уверена в себе, то ли какое-то не особо устойчивое. Тут, видите, сидят птицы на проводах, да, и сидит эта девушка, барышня. И в любой момент птицы вспорхнут и улетят, а эта барышня может кувыркнуться вниз. И очень больно удариться, да. Сейчас я все уточню. Почему-то мне сразу дружбу показывают. О чем это зависимость в дружбе? Звезда, зависимость в дружбе. Так, это по поводу дружбы. О чем это? Это с ней? Удача. Маска. Маски. А при чем тут друзья? То есть оно от вас скрывает. Знаете, тут мне показана женщина, карта друзья, и тут карта зависимость. Где-то я могу это так прочесть. Вот тут это как будто бы она где-то, знаете, заложник своего образа. Может быть, привыкла показывать, что все у нее всегда на пятерочку, да, может, отличница, комплекс отличницы. Но тут даже не в этом дело. Может, вы привыкли, или окружающие ее привыкли так воспринимать. Сильная, удачливая, все у нее хорошо. А вот мне показали женщину, которая сейчас
старается под маской, за маской скрыть какие-то неудачи. Прям вот у нее сейчас как будто бы она привыкла себя вот так транслировать, позиционировать. Она удачлива, карта рыбы, и все у нее как будто бы по полочкам, все у нее замечательно. Может быть, даже дружба с ней, или в принципе она в глазах даже друзей привыкла вот выглядеть такой самодостаточной, успешной, даже целеустремленной. Но мне показалось, что сейчас она сознательно за маской скрывает вот какие-то тут у нее от друзей, может быть, от вас даже скрывает. Карта дом, какие-то унижения, и тучи сгущаются, то есть в доме не особо там, скажем, в семье все хорошо. Может быть, даже она чувствует себя униженной какой-то, может быть, как предательство, может, обесценивание какое-то. Тут контроль, тут карта сглаз, я, конечно, могу прочесть, что, ну, как будто бы, да, знаете, ничего не предвещала, планировала одно, а тут как сглазили, все пошло наперекосяк. Опять-таки, как будто бы она заложник в данном случае, тут образа, а тут как будто каких-то обстоятельств, она подчиняется той ситуации, в которой находится. Для нее это очень болезненно, даже, может быть, у кого-то физически нездорово. Фух, но почему-то мне вот эта карта еще, карта букет, о чем это? Знаете, она, скорее всего, мало кому рассказывает о своих каких-то, ну, неприятностях в семейной жизни. А для нее это очень болезненно. Как будто бы она особо не видит выхода из этой ситуации. Или выход всегда есть, но, скажем так, ее не устраивает этот выход. Поэтому может быть такое какое-то состояние. Вообще, она транслирует всем по карте букет, знаете, как цвету пахну, все хорошо. Все у меня под контролем, все хорошо. Даже если идет какая-то хренотень, так и задумано. Ничего страшного. Ну, типа такого. Я даже не могу вам объяснить. Маску носит. Я даже не могу сказать, что она специально тупые глаза впускает. Как будто просто она привыкла где-то, правда, как ответственность брать за свою жизнь. А тут все пошло не так. Как будто бы так, как и хотелось бы. По воительнице женщина сейчас и все эмоции старается держать под контролем. В руках меч. Уже где-то рамки, границы выстраивает. Уже понимает, что нужно тут что-то предпринимать. Нужно как будто бы, знаете, ну, правда, как бразды управления вот, собственно, этой жизнью, судьбой брать в собственные эти руки. То есть нельзя все так оставлять, как есть. Нельзя где-то надеяться на кого-то. Тут как будто бы вот по этой карте мне часто выходят женщины в личных раскладах, когда делаю. Это женщины, которые на самом деле могут построить и карьеру, и сами себя обеспечивать, реализоваться. Женщина, которая по большому счету там не уступит место, там, если взять мужчину, да, который там какой-то фирмой управляет и делает успехи, то женщина это ничем не уступит ему в плане карьеры, построения интеллекта, тут и решительности, каких-то, ну, какие-то черты характера такие, которые могут помочь ей в построении карьеры. Тут как будто бы вот тут женщина, кстати, может и внешне прикладывать усилия для того, чтобы всячески подчеркнуть, у меня все хорошо. Как будто бы даже если будут проблемы, действительно, и финансы, и болезни, а она тут, женщина это будет посещать и косметолога, ну, как минимум, ухаживать за собой. Мне почему-то так идет. Опять-таки, тут не поймут, это то ли черная, пока это темная полоса у нее в жизни. Сейчас уточню, о чем это. Угу. Может быть, в прошлом женщина возлагала какие-то надежды на эмоционально-чувственную сферу в жизни, да, строила какие-то планы, связанные, может, с партнером. Влюбилась, где-то расслабилась, где-то перенесла ответственность, может быть, за свою жизнь вручила бразды правления мужчине. А тут такое у меня как будто, ну, как освобождение, где-то, опять-таки, где-то, может быть, в прямом смысле, девочки, у меня такое, как будто женщина могла влюбиться, расслабиться и где-то надеялась на то, что, может быть,
в любовной сфере все наладится, и как-то мужчина, может, будет прикладывать усилия. Может быть, мужчина проявит себя в полной мере как серьезный, стабильный, ответственный. Почему-то мне такое идет, как будто бы какое-то подчинение. Вот идет карта у нее. Может быть, она слишком, некрасиво скажу, слишком расслабилась, слишком сейчас я выговорю, романтизировала этого мужчину, какими-то его наделила качествами, такими, которыми он не обладает. Почему-то мне показано, что она где-то могла даже подчиниться его каким-то, ну, не знаю уж, правилам игры, да, которые он устанавливает. Тем самым она попала как в темницу со связанными руками. Не факт, что она сейчас, вообще не факт, что она сейчас счастлива в этой семейной жизни. Скорее всего, у нее какие-то ограничения даже с этим. Тут как будто бы она могла стать такой мягкой, домашней, попытаться выстроить какие-то отношения доверительные, эмоциональные, но тут такое ощущение, правда, как в темнице, как в капкан попала. При этом сказать, что она что-то приобрела, в плане эмоций там, или в плане материальных каких-то, я уже не знаю, какие-то блага, да, если так сказать, я не вижу этого. Правда, какая-то темная полоса, и тут зависимость. Скорее всего, правда, как будто бы встретила мужчину, и какая-то, не знаю, не очень это счастливая любовная история. При этом, ну, скрывает очень много от друзей. Ну, не хотелось бы им рассказывать, насколько я плохо. Так, сейчас спрошу по поводу, что за зависимость. Так, у кого-то... Так, смотрите. Показано изначально бесплодно, как будто бы не нужно было этой женщине. Ну, где-то опять-таки, повторюсь. Так нельзя, конечно, говорить. Она сама по себе выходит у меня воительница. Сама по себе женщина, которая управляет своей судьбой. Женщина, которая в первую очередь интеллект, да, которая мозгами думает, а потом уже совершает какие-то действия. Тут прям какая-то такая история, где женщина, может, очень хотела род, семью создать. Тут карта аиста еще, деток, может быть. В общем, какая-то такая история, где она, правда, как будто бы сама собственными своими поступками. При этом она хотела чего-то хорошего. Она, может быть, тут у кого-то может страсть, может быть желание, вот тут карта любовь, эмоции, скоробей, это страсть, тут огонь. Смысл всего этого, что женщина была ведома, может быть, желанием создать семью, любовь, страсть. Вот для нее это ценно было. То есть тут я не вижу, чтобы женщина тут как-то включала эту холодную голову. Наверное, в кои веки, может быть, влюбилась, расслабилась. И вот у меня такое ощущение где-то, что правда, как показала свою даже слабость. Потому что тут карта марионетка. Как будто бы ею то ли пытались управлять, вот тут зависимость карта, ну или то ли до сих пор пытаются. Но так как у меня вышла карта первая карта у меня бесплодно, да, вышла карта, тут она была. Это о том, что в полном объеме сейчас ей не манипулируют. То есть то ли она прозрела, то ли осознала, то ли сопоставила, да, по факту, какие там потребности ее закрываются, то ли в этом браке, союзе, уже не знаю. Такое, как будто бы глазки открылись, потому что тут и карта вот этого вот освобождения мне об этом говорит. То есть где-то она прожертвила, вот так скажу. Где-то она, может быть, поставила на кон даже кто-то свою карьеру, там, уж не реализацию, кто-то обучение в сторону отложил. Такая талантливая, способная женщина, перспективная, и какие-то тут амбиции, в принципе, может быть, по карте звезда, это даже местного масштаба звезда какая-то, по крайней мере,
потенциал есть у этой женщины. И внешне привлекательная. Но как будто бы вот тут могла, встретив то ли мужчину, то ли попыталась создать семью, деток родить. Как будто могла с головой уйти вот это вот создание семейной жизни. И где-то подрастворилась, где-то потеряла себя. Вот так вот мне показывают карты, девочки, я не знаю. Вот тут такое. Но она уже это осознала. Она как будто бы пытается где-то держать марку, где-то пытается вот тут удерживать на плаву себя, как будто бы потихоньку до нее доходит, что где-то она подрасслабилась, если можно так сказать. Где-то не нужно было настолько растворяться в этих каких-то, ну не знаю, семейных, в этих взаимоотношениях с мужчиной. Ой, как будто бы часть себя потеряла, вот так можно сказать. Так, вот такая мне вышла женщина, не знаю. Так, вот такая подруга ваша. Если похожа на нее, то смотрим до конца. Да, один вариант. Пожалуйста, кто еще не подписался на канал, подпишитесь. Девочки, не стесняйтесь, поставьте лайк. Спасибо вам. Так, кто в окружении твоем под маской друга, быть может, это лучшая подруга. Узнали лучшую подругу. Так, смотрим. А что мы, собственно, смотрим? Почему? Ну, мы там видели, уже маска вышла. Она скрывает свое состояние. Состояние у нее такое, она сейчас очень уязвима. Состояние, где, может быть, в свое время такая ситуация, ей, может быть, и подсказывали, и говорили, вот, зачем ты, допустим, то ли с каким-то мужчиной пытаешься выстроить отношения, да, то ли ты слишком там растворяешься в этой какой-то семейной истории, может, как быт какой-то, вот, может быть, даже друзья говорили, но вполне возможно, когда мы влюблены, глазки у нас туннельное это зрение, мы ничего не видим, кроме одного партнера, и не обращаем внимания, и уж тем более для нас не авторитет наши близкие, родные. Вот тут такое, как будто бы женщина потихоньку начинает прозревать, и нет вот этого уже туннельного этого зрения, а есть какой-то, вот, знаете, вот, как после боя это, кулаками не машут, вот тут как будто бы оно уже все произошло, и сейчас она как прозрела и где-то пытается, может быть, эта женщина, может даже вспомнить, чего она хотела изначально, к чему она стремилась, что у нее было до, допустим, союза с каким-то мужчиной, может быть, до рождения деток, до семьи. Вот мне такую историю показывают. Так, собственно, мы смотрим. В отношении вас эта подруга что-то скрывает. Я имею в виду, ну, есть какая-то нечестность, именно то, что касается вас, потому что то, что показали мне по сигнификации, это просто человек не хотел бы, может быть, жалости, не хотел бы осуждения, не хотел бы как бы выносить, ну, как это сказать, да, из избы, ссоры из избы. Не хотелось бы порицания, каких-то умных советов, когда она не просит. Вот такое. В отношении вас я не видела там ни подлости, ни предательства. Это просто человек попал в тяжелую какую-то ситуацию, и отчасти она осознает, что она сама к этому приложила руку. То есть своими руками она, ну, где-то подпортила себе, если можно сказать, жизнь. Ну, хотя из всего мы делаем выводы, уроки проходим, так что, ну, как-то так. Так, давайте посмотрим. В отношении именно вас, эта женщина, эта подруга, если вы ее узнали, она, ну, проявляет какую-то нечестность, может быть, там, подлость, предательство, манипуляции в отношении вас. Что мне покажут? Ну, нет, я не вижу. Это наоборот карта. Нет, это ее карты. Вы смотрите, как разворот карты. Нам показана карта морали, открытые ладони. Это человек, который не скрывает. Вот именно в отношении вас это свет, добро, чистота, прозрачность. И тут карта звезда, это ее карты. Они выходили только что на сигнификацию. В отношении вас она показывает себя ту, какая она есть. При этом, может быть, она не скрывает своих там каких-то амбиций, свои намерения, то, к чему она стремится. Тут по карте вот эта муза. Но она такая, как она есть. Открытая, харизматичная, веселая, общительная сама по себе. Понятно, что у нее сейчас какой-то период.
То есть я не могу сказать, даже не буду дальше докладывать особо. Ну, сейчас на другой колоде я спрошу. Стоит ли вам переживать за ваши взаимоотношения, да? Давайте так. Ее влияние на вас сейчас, этой женщины, этой подруги, ее влияние на вас. Как оценивают высшие силы? Но ее влияние на вас, знаете как, она может действительно своим опытом, а у нее есть опыт, он богатый и в чем-то печальный, да, так вот, она может вам просто как будто бы, ну, скажем так, наглядно даже где-то показать, в чем ее были ошибки. Тут она говорит, допустим, вот карта кольцо, это замужество, да, это как брак, создание семьи. Тут она показывает печаль. Я хотела одного, может быть, я искренне там была влюблена, искренне хотела деток родить в браке. Карта печаль, видите, тут стоит такая печальная девочка, мороженка упала, остался в руках вафельный стаканчик. Она говорит, по факту, что я приобрела, да? Как будто бы самое вкусное, то, о чем я мечтала, это вот упало, растаяло, как-то вообще я не ощутила радости от чего-либо. В сухом остатке этот вафельный стаканчик, он невкусный. Ну, как будто бы влияние этой женщины на вас, она может просто вам, исходя из своего этого печального опыта, даже подсказать. Вот карта цель, целеполагание и карта жатва. Она может вам сказать, если, допустим, будешь выбирать партнера или в семейной жизни, обрати внимание на те ошибки, которые я допустила. Ну, допустим, пример. Не нужно растворяться полностью в мужчине, в быту, в заботах в этих ежедневных. Оставь какое-то время для себя, для собственной реализации. Не зачеркивай свои таланты, допустим. Как будто бы цель. Четко ставь цель, чего ты хочешь, достигай этого. Ну, опять-таки, и карта жатва. Как будто бы тоже не стоит голову отключать вот полностью с головой. Вот эмоции, когда накрывают. Там у нее выходила карта огонь, это страсть. То есть где-то эта женщина может даже вам подсказать, если у вас, она увидит какие-то симптомы, да, где-то, если вы влюбитесь в кого-то, из головы будете уходить, там эйфория у вас будет, эти розовые очечки, она где-то может вам эти глаза открыть. Но в любом случае, я не вижу ничего плохого. Я вижу, что и тут нет и не подлости какой-то. Тут просто женщина, исходя из своего этого опыта, может быть вам даже очень, очень даже полезно. Как будто бы для чего? Для того, чтобы вы по карте жатва собрали, может быть, лучший урожай. Чтобы ваш брак, союз, может, принес вам лучшие плоды, да, скажем так. Так, давайте я еще посмотрю на этих картах. Эмоции, да, наверное. Подпишись на канал и поставь лайк. Которая эта подруга, она в принципе в отношении вас испытывает эмоции какие. В общем, понятно, в моменте может быть там разные эмоции. Ну, в общем, давайте посмотрим. Подруга к вам испытывает какие эмоции. Угу. Ух ты! Так хорошо все шло, я уже прям расслабилась. Ой. Вы очень похожи. Кстати, у меня на сигнификацию вашу тоже часто выходит карта звезда и карта вот эта вот муза, яркая, харизматичная. Вы похожи энергетикой, вы похожи, может быть, ну, знаете, миссия, призвание, желание где-то реализоваться. Вот тут как-то так. Опять-таки, эмоции в отношении вас все так вроде как начинается и неплохо. Карта талисман, карта зеркало. Может быть, как карта зеркала, она смотрит на себя и где-то идет постоянное сравнение с вами. Тут пока без негатива, я не могу сказать. Может, вы там вместе росли, там обучались чему-то в каком-то заведении. То есть это может быть с юности еще ваши какие-то вот такие взаимоотношения у кого-то. Опять-таки, могу сказать, эта женщина дорожит дружбой с вами. Карта талисман, где-то, может быть, даже она считает, что
Мне так хотелось бы это считать. Ну, мне кажется, она ценит ваши, допустим, какие-то советы, нуждается в вас. И, ну, скажем так, ценность вашу она признает для себя в своей жизни. Где-то даже вот идет сравнение с вами, и тут даже не так. Тут даже она может быть как-то реагировать на этот мир. Какие-то у нее могут быть проявления. И по карте зеркала в чем-то у вас одинаковые проявления. Может быть, оценка людей, может быть, видение мира. Тут вот такое, все похоже. Но дальше дальше как-то мне не очень нравится. Эмоции к вам. Почему-то карта тупик, карта солнца. Где-то, может быть, она считает вас, знаете, как ребенок. Вот тут вот она вас может считывать. Вас как эгоистичным ребенком. Вот у нее такое видение. Может быть, это вплоть до того, что она говорит, я могу прикладывать намного больше усилий для того, чтобы достичь какого-то результата. А ей кажется, допустим, что у вас то ли какое-то стечение обстоятельств, у кого-то может быть там элементарно она полжизни будет вкалывать для того, чтобы там в прямом смысле, да, на 3 работах где-то вкалывать, строить, пытаться карьеру, как-то приспосабливаться для того, чтобы жилье какое-то приобрести. Допустим, пример такой привожу. А тут вам, получается, там от родственников досталась жилплощадь или от мужа от вашего, как-то так. Тут пример такой привожу. Тут есть зависть, и карта развал рядом говорит о том, что да, действительно ей иногда хотелось бы, чтобы у вас дела шли похуже. По-другому я тут, к сожалению, не смогу прочесть. Где-то вот тупик во ваших взаимоотношениях, это там, где вы как солнышко сияете, она видит, солнце это же открытие дорог. Это же, ну, когда человек как солнышко светится, яркий, харизматичный, веселый, жизнерадостный, вот вроде бы сразу идет, как прям мне, вот если бы эти карты так оставить, я бы сказала, ну прям родственные души. Она вас считает, правда, родным человеком. Тут каким-то близким, родным. Опять-таки с одинаковым менталитетом, может быть. Какие-то установочки, какие-то принципы даже. Вроде бы как все. Вот есть какое-то родство душ даже есть, девочки. Вот мне так идет. Но дальше, как только она видит, что, допустим, по карте Солнца у вас тут все классно, если вы еще и скажете, тут карта Солнца, нужно понимать, это когда в вас проявление, вы как ребенок открытый, вы можете похвастаться, там, даже не обязательно похвастаться, вы можете элементарно сказать, там, ой, мужу дали там какую-то премию на работе. И там, допустим, ох, он меня порадовал, там, подарок мне какой-то, уж не буду там придумать, уже не знаю, колье. Кольцо с бриллиантом подарил, да, а в этот момент, допустим, у нее с супругом проблемы, и им там на ипотеку еле хватает с их совместной какой-то зарплаты, понимаете, она может в моменте вот так как-то совпасть, и для нее вот дружба дружбой, родственная душа, это все хорошо, но тут тупик, потому что она говорит, а почему у нее все так, и тут зависть, и тут желание, карта развал для того, чтобы, вот видите, тут карта такая своеобразная. Красивый мужчина, тут одна половина лица нормальная, все, а вторая тут идет как резкое старение, как шелушение, как даже не черепица, не знаю, как штукатурка, видите, отваливается, то есть это развал. У человека все в жизни разваливается. Вот так бы ей хотелось бы, он говорит, а что у него так все хорошо? Ну, тут есть зависть, есть какое-то ощущение у него как несправедливости в том плане. Почему у меня печалька, а почему у вас тут по карте Солнца дороги открываются и все неплохо? Ну, что я могу сказать? Какие-то цели, которые она перед собой ставит, они у нее, может быть, не так все прекрасно, как она на себе намечтала. Может, вообще не получается достичь желаемого. Может, по факту, так если сравнить, у нее жизнь намного ярче. И какие-то, правда, она может и достигать чего-то там, действительно. Но она это может не совсем трезво оценивать. Когда, допустим, у вас какие-то тут элементарные, какие-то радостные моменты,
в жизни, то ее это напрягает. Видите, ей как-то это вообще все не в радость. Я хотела, так надеялась, что будет... Я ошибусь, да? Я надеялась, что это будет искреннее какое-то проявление в вашу сторону. Так, не знаю, вот по этим картам, что мне хочется спросить, так это что? Получается, с этой женщиной не нужно вам ничем делиться? Карта воин, что это значит? Сплетни. Класс. Ну, не нужно. Мало того, что тут уж тем более не нужно почему-то по поводу какого-то мужчины. Знаете, тут как будто бы у нее в отношениях с мужчиной это для нее больная тема какая-то. Вполне возможно, если она в отношениях с кем-то или была, у нее этот болезненный опыт. Вот насчет мужчин. Воин — это человек, который разрушает. То есть в отношениях с ней мужчина, скорее всего, не созидает, не созидал. Может, она прикладывала очень много усилий для того, чтобы выстроить какие-то отношения. Их там, не знаю, укрепить, чтобы они были. А тут, скорее всего, по карте воина это человек, который может каким-то своим словом, поступком все разрушить. У кого-то там, я не знаю, может быть, там агрессивный какой-то, пьющий, там, не знаю, деньги как-то разбазаривает, еще что-нибудь. Ну, вот как будто такое что-то. И тут, да, я спросила, ничего не говорить, ничего не надо говорить, потому что мало того, что для нее это будет неприятно, это для нее как триггер какой-то, вот как цепанет вот сразу вот, именно по поводу взаимоотношений. Тут не сколько материалка ее там, не знаю, подбешивает, там, реализация. Вот почему-то, уж не знаю, для нее болезненная тема — это личное взаимоотношение. Карта метла может сплетни, может вашу информацию перекрутить, как-то исковеркать. И карта глаз. Тут зависть. Тут женская зависть. И тут при каком-то стечении обстоятельств она может эту информацию, которую вы выдаете, опять-таки использовать против вас. Я прям расстроилась, честно, по поводу этой женщины. Такая она интересная, и вы какими-то, не знаю, хотел сказать, базовыми настройками очень похожи. Энергетически вроде бы как сразу и хорошо, открытые ладони. Вроде бы как мне, так я успокоилась. И тут в конце вот как будто бы, знаете, человек особо не различает, как вам сказать, хотелось бы мне, чтобы человек больше ценил вас как друга, к вам относился более, может быть, избирательней к понятию дружбы. А тут вот у нее хреново, и тут автоматом, если у вас хорошо, она вообще не порадуется. К сожалению, нет, не порадуется. Так, ладно. Все, мои хорошие, кому было интересно, полезно, ставьте лайки, подписывайтесь. Спасибо огромное за то, что вы со мной. До новых встреч.